Здравствуйте, дорогие мои подписчики, уважаемые гости канала Нити судьбы. Меня зовут Марина. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за добрые пожелания, за вашу активность на канале. Спасибо. Пусть вам все доброе, что вы желаете в мой адрес лично и в адрес моего канала, вернется сторицей. Вам всем, прежде всего, крепкого здоровья я желаю от чистого сердца, от всей души. Итак, сегодня вашему вниманию я предлагаю вечерний расклад. Пришло время, в моем городе вечер, на червовую даму. Короткий, старинный расклад, но очень такой ясный, четкий и понятный. Стучит, гремит на червовую даму. Загадывать ничего не надо, просто примите информацию к размышлению. Этот расклад проигрывается очень-очень быстро. День, два, три максимум. То есть то, что прям вот уже, что называется, тук-тук-тук в дверь. Итак, я посмотрю, какая женщина пришла сегодня на расклад, в каких энергиях находится дама червовая, которая пришла сегодня на расклад. Как-то хочется сказать червонная. Как правильно, как должно. Но говорю так, как говорили наши предки, наши бабушки и прабабушки. Хотя давно уже надо перестроиться. Итак, дама червовая наша тут, смотрит на крестовый разговор, крестовую любовь. Либо ждет она от мужчины этого разговора, любовного признания. Но, во всяком случае, наполнения вот этого любовного в ожидании, скорее всего. Возможно, это уже было. И дама хочет этот разговор любовный, вот эту чувственность, чтобы мужчина на действие проявил. Почему? Потому что в голове ее действие крестового короля, активность его, вот действие, активность на встрече, на разговор, любовной направленности и опустошение. То, что сейчас, да, это ожидание. В прошлом так было, и я хочу этого, жду. И здесь вопрос в голове, почему раньше он проявлял активность и говорил мне о своей любви, проявлял действия, а сейчас он бездействует. Почему сейчас пустота? И вот эту пустоту, а почему, женщина в голове содержит и гоняет. А в ногах у нее, некая бубновая дама со своей любовью, то есть, скорее всего, это соперница, потому что раз с крестовым пустота, скорее всего, она знает, что, возможно, это дама бубновая со своей любовью, которая тормозит этот процесс. Также некий червовый король, во-первых, это может быть мужчина, кто угодно. Это может быть и родственные связи, и, простите, соседи, и рабочие какие-то моменты. Но в большей степени это желание нашей дамы, то, что она проявляла желание и взаимодействовала с мужчиной. И, скорее всего, она знает вот эту даму бубновую. Почему с крестовым сейчас пустота? Возможно, для кого-то проиграется, что это дама, взрослая дочь, которая проявляет любовь. И таким образом, потому что вот хорошо она знает, потому что, видите, карты дамы с любовью у нее в ногах, да, и ее желание. То есть она с этой женщиной может быть даже знакома. У кого-то проиграется так. Но то, что она вкладывалась в короля, это было взаимно. Возможно, здесь еще такой момент, что некая бубновая дама, которая сейчас разрывает отношения ее с королем, но она имеет своего собственного мужчину. Вот такое тоже может быть. То есть здесь очень много информативности, поскольку вас много, и у каждого своя история. То есть женщина тоже не свободна. Так, то есть давайте теперь уже перейдем к самому раскладу. Итак, для нашей червовой дамы. Но тут энергии на самом деле очень насыщенные. Толкований может быть очень много. Я наибольшую вероятность для основной аудитории проговорила. Итак, дама червовая. Что стучит? На сегодняшний день и в ближайшее время, поскольку это стучит, дама наша червовую любовь, свою любовную составляющую, чувственность свою закрывает и ограничивает. Возможно, кто-то будет закрывать, потому что вы будете в дальней дороге.
То есть либо вы сейчас уже в этой поездке находитесь, поэтому вот сейчас вам не до любви. Возможно, потому что вас обидели. Но закрываете вы с таким чувством негатива, как будто вынужденно закрываете. Итак, что гремит? Ух ты! Ух ты! Фу! Ну, вы вынуждены закрыть свою любовь, потому что есть третьи лица, которые вынуждают вас это сделать. Вы даже не показываете по отношению к кому, к какому королю. У вас болезненное состояние, потому что с кем-то у вас состоялся разговор, и состояние вот такое разбитое. То есть здесь вынужденная необходимость закрыть любовь через общение. Скорее всего, здесь вы предполагается, что треугольник. И это гремит. Это для вас как гром среди ясного неба. Что двери откроет? Опять, что ж такое? Да что ж такое? Ой, ну, вы поймете здесь, что некая бубновая дама, вот которую вы показывали в ногах, да, что именно она влияет на то, что у вас вот такое болезненное закрытие любви. Возможно, дама выйдет с вами на откровенный разговор, и это для вас будет удар, то есть через ее разговор. Речь пойдет об опустошении все-таки с неким крестовым королем, потому что изначально крестовая любовь была в сигнификации. Возможно, эта дама сама выйдет к вам на разговор, будет разборка полетов, и это вас окончательно раздавит. Ужас! Так грозно и так темно, так много туч, что-то давно не было. Все, опустошение. Ой, аж жар ударила. Что все перекроет? Ой, ну все перекроет. Здесь, возможно, действительно крестовый опустошит что-то с бубновой дамой. И может и так проиграться, потому что, исходя из того, вот эта вся болезненность через бубновую даму, что в вашу жизнь, в ваш дом крестовый король, раньше который был отвернут от вас, в общем-то, со своими действиями к вашим желаниям. И еще второй слой информации, что здесь, возможно, кому-то проявится некий червовый король, ну, потому что вас много в ваш дом, но здесь тогда больше направленность деловая, рабочие моменты, финансовые моменты, вот это. То есть, а у кого-то может быть и двое мужчин. Ну, во всяком случае, для вас это будет желание. Желанием вы примете это. Что сейчас в моменте? Ну, сейчас здесь вы готовитесь к встрече крестового короля, да? Хотели бы вот этой встречи, но сейчас дорог нет. Вы ждете, что все-таки крестовый изъявит свое желание и навстречу придет. Возможно, вы здесь ждете телефонного звонка о приглашении на встречу. То есть вы здесь все-таки руку держите на пульсе. Не факт, что встреча состоится, но вот звонка вы ждете, сообщение, известие, что-то там, смс-ки, что-то вы ждете, потому что это карта мессенджеров. Прекрасно понимая, что сейчас человек с вами на отдалении, но здесь вы держите руку на пульсе. Сейчас, через час. Ну, а здесь, возможно, встреча какая-то у вас будет касаемо финансов. И второй слой информации. Ну, это важно для вас, потому что, ну, благополучие. Здесь касаемо денег что-то будет. Может быть, будет предлагаться какая-то встреча, может быть, та же самая информация придет
финансовая, которую вы ждали. Но по поводу крестового короля, здесь вот вы ждете звонка, а он находится все-таки с другой женщиной. Это тоже информация. Вечерком. Ну, вечерком здесь действительно кто-то, возможно, казенный дом вечерком пойдет на работу. Такое может проиграться. И здесь вы будете взаимодействовать с бубновой дамой. И как раз обсуждать свои сердечные дела. Кто-то все-таки, понимая, будет находиться дома, понимая, что крестовый король занят своей собственной личной жизнью, и, в общем-то, у него взаимодействие с дамой бубновой. Вот так. То есть здесь раздвоение информации. Ну, а кто-то здесь, либо даже если вы не пойдете на работу, то вы с дамой некой крестовой, но, скорее всего, вас объединяют какие-то моменты, все-таки казенный дом, рабочие, будете, ну, разговаривать о сердечных своих интересах, делиться. Ночкой. Ну, смотрите, здесь действительно ваш разговор, вы проявите активность, можете сами сделать попытку поговорить с крестовым королем по поводу любви. Либо ваше ожидание, вы любите этого человека, и вам очень захочется с ним поговорить. Но я не вижу карты телефонного звонка, но вот все ваши думки, действовать, не действовать, состоится, вот не состоится разговор. Но здесь ночь бессонная будет, потому что, может быть, вы будете обсуждать с кем-то, активность вам проявлять, не проявлять, с той же женщиной, например. Ну, то есть здесь вы хотите, есть желание на разговор, но я не вижу взаимного разговора. Это больше, может быть, вас прорвет набрать телефон, поговорить. Так, чем сердце успокоит? Ну, все-таки вот разговора, которого вы желаете, любовного, его нет. Вы будете ждать, что крестовый король откроет дороги на общение и при печали. При печали. То есть здесь сердце ваше будет беспокоиться. Ожидания ваши ни к чему не приводят. Перспектива взаимодействия с королем. Ну, вы хотите вот этого нового начала, но для вас это болезненно, потому что вы знаете, что рядом с королем находится бубновая дама, поэтому и проявляет свои действия, и для вас это болезненно. Вот этого нового начала нет. А дальше? Ну да, вы ударяетесь своими жизненными интересами через бубновые дороги. Это связано с личной жизнью. Дальше здесь у кого-то может проиграться, что какая-то вам предстоит быстрая ранняя дорога, неожиданный куда-то отъезд, и это вас не порадует. То есть вы ударитесь. Ну, потому что неожиданные дороги, срочные, они не будут, эта дорога не будет в ваших интересах. Вот такое еще прочтение. И на итог. Ну, смотрите, здесь вы действительно дороги открываете, вам хочется встретиться с крестовым королем. Но здесь либо вы ждете телефонного звонка, приглашения на эту встречу. Здесь крестовый король остается при бубновом интересе, да, при бубновых хлопотах. А к вам, червовой дороги, может новый мужчина, крестовый король, бубновый король к вам, да, но это через карту каких-то деловых отношений, потому что крест – это все-таки работа, деловые отношения. Вот здесь, возможно, либо новое знакомство, либо присмотритесь, вокруг вас есть мужчина, когда вы ждете общения с одним, встреч с одним, а он находится с другой женщиной, а вот другой мужчина, перспектива к вам есть. Итак, посмотрим. Показали двух королей. На что можно рассчитывать?
Крестовый действительно не дойдет? Первый вопрос у меня к игральным картам. Ну, ударяетесь вы. Вы ударяетесь. Вы сами активность проявлять не будете в крестовой жизни. Ну, вот разрушение, обида, предательство. Потому что он при бубновых дорогах, при бубновых встречах. И вот этих вот перемен вы не дождетесь. Не дождетесь. Потому что здесь мужчина в каких-то созависимых отношениях с бубновой дамой. А кто такой бубновый король? Ну, вы бубнового не готовы принять. Вы бубнового, даже если у кого проявится, вы не готовы принять, потому что вы ждете крестового короля. Вы дороги держите открытыми для него. Хотя бубновые дороги у вас открыты. Но для вас это болезненная ситуация. Нет, сегодня пришла дама, которую крестовый король в ближайшие дни, раз, два, три, не дойдет, а другой мужчина вас не устраивает. Не устраивает. Через какие бы дороги он ни пришел. То есть здесь женщина сконцентрировалась на крестовом короле. Вот такой расклад. Всего доброго, всем удачи, благодарю за просмотр. До свидания.